где встречается редко городской экипаж. Королева играла в башне замка Шопена, и, внимая Шопену, полюбил ее паж. Было все очень просто, было все очень мило. Королева просила перерезать гранат и дала половину, и пажа истомила, и пажа полюбила, вся в мотивах сама. Отдавалась Грозова до восхода рабыней, распала госпожа. Это было у моря, где волна бирюзова, где ажурная пена и соната пажа.